Добрый вечер, доброй ночи всем друзьям, знакомым, подписчикам и всем, кто слушает меня и подписан на меня. Итак, на ночь один анекдот. Приехал как-то мужик в гостиницу, а ему там говорят: мест нет, есть одно, но там сосед храпит так, что всю ночь спать не сможете. Мужик говорит: пофиг, пойдет. На следующее утро мужика спрашивает: ну как спали? Сосед не мешал? Мужик отвечает: да, нормально. Те в шоке стоят такие, смотрят на мужика. Мужик еще отвечает: а я к нему вечером подошел и сказал: спокойной ночи, милый, и поцеловал. Так что сосед не то что не храпел, так он всю ночь и глаз сомкнуть не смог.